오늘 여러분 세 번째 만나니까 더 반갑습니다. Сегодня третья встреча с вами. Я очень рад видеть всех вас. 예, 그 한국은 좀 날씨가 조금씩 추워지는 가을입니다. Сейчас скорее уже постепенно становится холоднее. 예, 뭐 그쪽은 조금 더 춥겠죠? М, а, м, У вас как погода? 예, 어, 우리가 빛의 자녀로 그리스도의 빛을 받은 자녀로 이 시대에 살아가고 있습니다. Мы с вами живем в эту эпоху как дети света, чада света и как те, кто освещает светом Христа этот мир. 이 인생은 만남의 연속이거든요. И жизнь определяет встреча. 어, 그런데 그 어둠 속에서 만남이 계속되는 사람이 있고요. 빛 속에서 만남이 계속되는 사람이 있습니다. Но есть люди, которых мы встречаем во тьме находясь, и есть люди, которых мы встречаем во свете. 저와 여러분은 예수 그리스도의 빛을 받은 자로 또 그 빛을 전달하는 자로 부름받았습니다. Мы с вами призваны Богом в качестве тех людей, которые получили этот свет, и теперь мы этот свет передаем другим людям. 그래서 하나님이 계속해서 우리의 삶 속에는 생명의 빛을 비추는 길로 인도해 가시죠. И Бог постоянно нас ведет таким путем, чтобы мы освещали этим светом мир. 예, 오늘 하나님이 캠프를 통해서 어떻게 인도해 가시는지 또 말씀으로 나누겠습니다. Сегодня с вами поделюсь словом, и я расскажу вам, как Бог будет руководить нами в процессе кемпа. 네, 사도행전 16장 1절부터 10절을 읽도록 하겠습니다. Зачитаем Деяния 16 глава с 1 по 10 стих. Дошел он до Дервии и Листры, и вот там был некоторый ученик именем Тимофей, которого мать была иудеянка уверовавшая, а отец Елен, о котором свидетельствовали братья, находившиеся в Листре и Иконии. Его пожелал Павел взять с собой и взял, обрезал его ради иудеев, находящихся в тех местах, ибо все знали об отце его, что он был елен. Проходя же по городам, они передавали верным соблюдать определения, постановленные апостолами и пресвитерами в Иерусалиме. И церкви утверждались верою и ежедневно увеличивались числом. Пройдя через Фригию и Галатийскую страну, они не были допущены Духом Святым проповедовать Слово в Асии. Дойдя до Миссии, предпринимали идти в Вифинию, но Дух не допустил их. Миновав же Миссию, сошли они в Трааду. И было ночью видение Павлу. Предстал некий муж, македонянин, прося его и говоря: «Приди в Македонию и помоги нам». После сего видения тот час мы положили отправиться в Македонию, заключая, что призвал нас Господь благовествовать там. Аминь. 아멘. 자, 오늘 3강의 말씀은 전환점을 보는 캠프입니다. Тема слова — темп, который видит точку разворота или поворотный момент. 먼저 지난 두 번의 강의를 가지고 복습을 하면서 우리에게 와 있는 응답을 점검해 봅시다. Давайте попробуем еще раз повторить те две лекции, которые были у нас на прошлых неделях, и проверить еще раз, убедиться в тех ответах, которые мы с вами получаем. 자, 우리가 모든 삶이 다 캠프지만 특별히 이렇게 디데이를 정하고 캠프를 할 때 아주 중요한 응답들이 오기 시작합니다. Конечно же, вся наша жизнь является кемпом, но когда мы конкретно определяем время проведения кемпа, нас ожидают очень важные ответы. 자, 캠프는 무엇이라고 했지? Мы говорили, что такое кемп. 예, 예수 그리스도의 빛을 비추는 것입니다. Кемп — это светить светом Христа. 예, 그러면 분명히 성령께서 그 빛을 받을 사람에게로 우리를 인도해 가시죠. Если мы светим светом, тогда непременно Господь приводит к нам людей, которые должны получить этот свет. 그래서 캠프는 성령 인도를 받는 것입니다. Поэтому кемп — это получение руководства Духа Святого. 내 계획대로 막 하는 것이 아니고 성령 인도를 받아가는 겁니다. Кемп — это не мои какие-то личные планы, а получение руководства Духа Святого. 우리가 물론 계획을 잘 세워야 됩니다만은 분명히 성령께서는 그 계획을 이루어 가신다는 것이죠. Конечно, мы должны составить план кемпа, но тот, кто совершает этот план, это Дух Святой. 예.
그 계획을 이루시는 분은 성령이라는 것을 우리가 꼭 기억하셔야 됩니다. Мы должны непременно помнить, что план кемпа совершает Дух Святой. 사람이 일을 계획할지라도 그것을 이루어 가시는 분은 하나님이신 것이죠. Несмотря на то, что человек составляет план кемпа, но совершает этот план Бог. 그리고 성령님은 하나 되게 하는 영이시잖아요. И также Дух Святой– это тот Дух, который объединяет людей. 예, 그래서 우리가 원넷으로 가도록 힘써야 됩니다. Поэтому мы с вами должны прилагать усилия в сторону объединения. 예, 원넷을 할수록 우리가 흑암을 이길 수가 있어요. И чем больше мы объединяемся, тем больше мы можем победить тьму. 자, 어, 저는 여러분과 이렇게 이렇게 강의하는 시간을 가지면서 특별히 이제 러시아 위해서 기도를 많이 하게 됩니다. Вот, когда я начала читать лекции в вашей школе проповедования, я начала много молиться за Россию. 예, 여러 가지 지금 상황들이 어렵고 또 위험한 일이 많죠. 예, Конечно, в России сейчас очень много трудностей, плохих событий. 예, 많은 러시아 국민들이 힘들게 살고 있지 않겠나 생각됩니다. Я тоже задумался о том, что многие военные, да, сейчас солдаты очень сражаются, им непросто сейчас. 자, 이러한 때 우리는 더욱더 이 하나님의 큰 계획을 찾아야 됩니다. И в таких ситуациях мы тем более должны выявить Божий план. 예, 어, 그래서 저 같은 경우도 계속 지금 여러 나라를 두고 선교를 하고 있어요. Вот я веду миссионерство в нескольких странах, 예, 그런데 하나님이 어젯밤에는 또 새로운 도시에 또 지교회를 열어주셨습니다. и вчера вечером Бог открыл мне двери еще в одном городе. 예, 뭐 저기 한국에서는 아주 멀리 있는 나라지만 교회도 없고 어, 어, 예, 가족끼리 모여서 예배 드리고 싶은 그런 집들이 연결됐어요. 예, Я познакомился с одной семьей, которая живет в стране, которая находится далеко от Кореи, и там в этом городе нет церквей, но есть одна семья, вот, которая желает приносить Богу богослужение. 어, 제가 뭐 비행기 타고 매주 갈 수는 없지만 온라인으로 그들을 사역할 수 있죠. Но я могу, в принципе, каждую неделю вылетать к ним на самолете, до них добираться, но могу также и онлайн проводить с ними занятия. 예, 한국과 시간도 잘 안 맞는 나라이기 때문에 월요일 날 그분들은 주일 예배를 하게 되어 있습니다. И так как в этой стране время очень сильно отличается от корейского времени, поэтому в понедельник в Корее, когда понедельник в Корее, тогда мы преподносим с ними богослужение у них в воскресенье. 예, 제가 전혀 생각지 못한 그런 도시지만 하나님이 준비해 놓고 만남을 주신 것입니다. Вот. Я даже не мог подумать, но Бог дал встречу с людьми из этого города. 예, 제가 한 사업가들 모임에 예배를 인도하는데 외국에서 그 모임에 참여한 사람이 있었어요. Еще у меня также есть богослужение, я провожу среди людей, среди бизнесменов, и в этом собрании есть один человек, приехавший из-за границы. 그분이 은혜를 받으시고 자기 고민을 얘기하셨어요. И этот человек получил благодать на богослужении и сказал мне о своих переживаниях. 가족들이 예배를 놓친 지 시간이 좀 됐다는 거, 오랫동안 됐다는 거죠. Он сказал, что вся его семья уже долгое время не выходит на богослужение, не ходит в церковь. 예, 하나님의 큰 계획이 있는 것입니다. Я ему сказал, Бог имеет огромный план на твою семью. 그러니까 우리가 움직이는 곳마다 이 빛의 복음이 전파되는 하나님의 계획이 계속 이루어지고 있는 것입니다. И вот куда бы мы ни пошли, куда бы Бог нас ни отправлял в процессе кемпа, на каждом месте совершается Божий план. 예. 또 어떤 사람은 우리의 팀을 떠나는 사람도 있더라고요. 예. И также есть один человек, который уехал.
예. 그 떠나는 이유는, 이 복음하고 안 맞아서거든. И почему? Ну, почему? Потому что не совпадал с благой вестью. 뭐 아주 매우 안타깝지만, 어, 가고자 하는 사람은 자기 갈 길을 갈 수밖에 없는 것. Ну, поэтому, если человек не понял благую весть, то придется ему идти по пути, ну, по собственному пути. 그래서 우리가 이 모든 것을 다 성령님이 해나가신다는 것을 깨달아야 되겠죠. Мы должны понимать, что все, что происходит в нашей жизни, все это допускает Дух Святой. 예. 그래서 여러분, 오늘도 여러분은 캠프 속에 있는 인생입니다. И сегодня вы тоже находитесь в процессе кемпа. 예, мо든 것을 성령의 인도 속에서 보시기를 축복합니다. Я благословляю, чтобы вы все в своей жизни видели как внутри руководства Духа Святого. 자, 언제 하나님이 문을 여실지 우리는 알 수 없지. Когда Бог откроет двери, мы не можем знать. 그러나 캠프 이전에 우리가 준비해야 될 게 있어요. Но мы должны до кемпа подготовиться. 내가 언제든지 성령의 인도를 받는 그런 상태가 돼 있어야 되는 거예요. Что мы должны подготовить? Мы должны подготовить духовное состояние, которое способно получать руководство Духа Святого. 예, 그 상태는 세 가지로 체크할 수 있어요. И это духовное состояние можно проверить по 3 пунктам. 예, 첫 번째는 하나님의 말씀이 나에게 임하는 상태입니다. Во-первых, это состояние, когда на меня сходит Слово Божье. 예, 저는 뭐 말씀을 전하는 자이기 때문에 말씀을 전할 때마다 이거 하나님이 주신 것이다 하는 확신을 많이 얻어요. И тоже, когда я же проповедую Слово Божье, и когда я проповедую, у меня приходит уверенность, что вот это Слово Божье дает Бог. 또 이 말씀을 받는 성도들 입장에서는 이거 하나님이 나에게 주신 말씀이다. 이렇게 발견이 돼야 됩니다. И также верующие, которые принимают Слово Божье, они тоже должны принимать с такими мыслями, что это Слово Божье дает мне Бог. 여러분이 그 예배 시간마다 그런 발견이 계속돼야 돼요. Каждый раз на богослужении вы должны это понимать, выявлять. 그게 없다면 여러분이 응답을 못 받고 있는 거예요. А если вы этого не выявляете, если вы не чувствуете этого, значит, вы не получаете ответов. 예배 시간마다 하나님의 말씀이 답으로 나에게 임하는 게 중요해요. Очень важно, чтобы каждый раз на богослужении вы понимали, что сейчас мне Бог дает свое слово. 자, 그리고 분명히 예, 기도가 기도가 응답이 오잖아요. 예. И тогда молитва будет приносить ответ. 그래서 기도 응답이 되어지는 게 중요한데 그 이전에 내가 기도가 늘 되어지는 상태가 만들어지는 게 더 중요해요. Но важнее ответа, чтобы молитва у меня получалась каждый день. 예, 보통 사람들이 보면 기도가 안 되어져 가지고 생각과 마음이 분열돼 있어요. Большинство людей не могут молиться, у них не получается молитва, и поэтому их сердце и мысли разделены. 그러니까 평안이 없지요. И поэтому нет мира и покоя. 예, 늘 그 불안정하고 불평이 나옵니다. Каждый день люди переживают, беспокоятся, ропщут, недовольствуют. 예, 그러니까 예, 생각, 마음 또 이 몸이 다 따로따로 따로따로 움직이게 돼 있어요. То есть получается у людей отдельно, у них мысли, отдельно сердце, отдельно тело. 그럼 굉장히 복잡해지죠. Это очень сложная, запутанная жизнь. 굉장히 피곤하고 스트레스를 많이 받게 됩니다. Если так жить, то постоянно будешь уставать и получать стресс. 몸도 안 좋아져요. И здоровье будет ухудшаться. 네, 여러분의 영혼과 마음, 생각, 몸이 하나로 딱 일치돼야 돼요. Вы должны свою душу, дух, тело и мысли привести в одно. 네, 그래서 여러분이 늘 생각하는 것을 기도로 바꾸세요. И вот для этого необходимо постоянно свои мысли менять на молитву. 마음에 늘 기도를 담으셔야 됩니다. И в сердце своем постоянно держать молитву. 그리고 여러분의 숨 쉬는 거 있잖아요. 그 호흡을 할 때마다
기도를 누리는 겁니다. И также каждый раз, когда вы дышите, тоже наслаждаться молитвой. 그러면 하루 종일 기도가 되어지는 상태가 만들어집니다. И тогда у вас будет получаться молитва, потому что у вас будет такое состояние. 예, 그러면서 여러분이 시간을 따로 만들어서 말씀을 깊이 묵상해 보세요. А также попробуйте определить время и глубоко размышлять над Словом Божьим. 그럼 굉장히 힘을 얻게 됩니다. И тогда вы будете обретать силу. 예. 그래서 기도가 24시간 늘 되어지는 상태가 중요하다. Очень важно наше состояние, когда у нас молитва получается 24 часа в сутки. 예, 그 속에서 사람을 만나기도 하고 일을 하기도 하는 거죠. И уже в таком состоянии мы встречаемся с людьми и работаем. 뭐 문제를 만날 수도 있고 사건을 만날 수도 있어요. В таком состоянии можно встретиться и с проблемами, и с какими-то происшествиями. 이제 그러면 그 사람은 계속 응답받게 돼 있습니다. Но такой молящийся человек постоянно получает ответы, несмотря ни на что, 예, 성령의 인도를 받는 거죠. потому что получает руководство Духом Святым. 자, 그 다음에 세 번째로 여러분의 영적 상태는 늘 전도를 생각하고 전도의 문이 보이는 상태가 되는 겁니다. И также третий пункт, что необходимо постоянно думать о проповедовании и а, разглядывать, где же находятся двери проповедования. 여러분이 어떤 지역을 놓고 계속 기도하고 있는데 하나님이 어느 날 그 지역을 살릴 문이 되는 사람을 딱 만나게 하신단 말이에요. Вот, допустим, вы молитесь за какой-то район, и однажды Бог даст вам встречу с человеком, который оживотворит этот район. 분명히 그렇게 되게 돼 있어요. Непременно такое будет. 제가 어제 만난 분도 제가 그 나라를 놓고 계속 기도하고 있었단 말이죠. Вот, допустим, я говорила, что вчера открылись двери в одну страну, я за эту страну постоянно молился. 예. 근데 그 나라의 반대편 쪽에 제가 사역하는 분들이 계신데 뭐 이번에는 또 그 반대편 쪽 사람을 하나님이 연결하신 거예요. 네. И также есть человек, который служит в этой стране, и Бог дал тоже с ним встречу. 그러니까 이제 동쪽과 서쪽이 다 사람이 연결된 거죠. 네. То есть у меня есть, то есть Бог дает встречи с людьми из разных точек земного шара. 저는 너무 놀랍고 감사하더라고요. Я очень благодарен Богу за эти дела, которые Он совершает. 하나님이 이 나라를 선교하라고 문을 열어주신다고 깨달아졌어요. И я понял, что Бог мне открывает двери для того, чтобы можно было вести миссионерство в этой стране. 그것도 20년 동안 그 나라의 선교를 놓고 기도한 사람이에요. Я 20 лет молился за миссионерство в этой стране. 자, 여러분 이렇게 우리가 한 나라, 한 지역을 놓고 계속 기도하고 있으면 하나님이 전도의 문을 보여주시는 겁니다. Если мы будем постоянно вот так молиться за один район, за одну страну, тогда мы увидим двери, которые для нас открывает Бог. 자, 이것이 바로 여러분이 캠프 이전에 개인이 갖고 있어야 될 준비예요. Вот это и есть подготовка, которую вы должны иметь до начала кемпа. 그 다음에 이제 여러분 이런 분들이 모여서 이제 우리 교회가 캠프를 해야 되겠다 할 때는 뭘 준비해야 된다고 했죠? И вот такие люди, которые подготовились, собираются вместе и решают, наша церковь должна проводить кемп. Что мы должны теперь подготовить? 제일 먼저 하나님이 우리 교회를 향한 계획, 그걸 찾으셔야 돼요. Во-первых, необходимо понять, какой Бог имеет план относительно нашей церкви. 그리고 지금의 하나님의 시간표를 봐야 돼요. И необходимо увидеть, какое сейчас расписание на нашу церковь. 그러면 기도할 제목을 하나님 주십니다. И тогда Бог даст вам молитвенные темы. 그 기도 제목을 찾는 겁니다. Вот таким образом вы выявите молитвенные темы. 그래서 전 교회 안의 성도들이 함께 기도하는 거예요. И за эти молитвенные темы необходимо, чтобы молилась вся церковь. 그러면서 이번 캠프를 위해서 헌신할 일꾼들을 준비하는 거예요. И далее необходимо готовить работников, которые будут служить ради кемпа. 예, 그래서 팀 구성이 되는 거죠. 예. То есть необходимо сформировать команду. 자, 이분들이 늘 모여서 삶 오늘을 포럼해 나가는 거예요. Вот эти работники должны каждый день проводить форум по 3 аспектам сегодняшнего дня. 내게 임한 말씀과
내게 주신 응답과 기도 제목, 그리고 내게 주신 전도를 같이 포럼하는 거죠. Проводить форум по тому слову, которое дал мне Бог, потом по молитвенным темам, по ответам на молитву и по проповедованию. 자, 그 일꾼들이 모여서 그렇게 계속 포럼하면서 기도를 하다 보면 하나님이 현장을 보여주시게 돼 있어요. Если такие работники будут каждый день проводить форум и молиться, тогда Бог покажет им место действия. 그래 제가 지난주 여러분께 말씀드렸다시피 제가 그 다민족들의 캠프를 할 수 있는 그런 현장을 정해서 계속 분석하게 된 거죠. Как я уже говорила на прошлой неделе, что мы решили проводить кемп среди иностранцев, и мы постоянно делали анализ. 그러면 거기에 분석이 되면은 여기에 반드시 세워져야 될 망대가 뭘까? 그게 발견됩니다. И тогда мы выявили, какую необходимо установить башню среди иностранцев. 예, 그것을 우리는 뭐라 하냐면 시스템이라 합니다. Это и есть система. 예, 그래서 그 시스템을 예, 준비해 가는 거죠. И подготавливали эту систему. 그리고 기도하면서 D-Day를 정하고 캠프를 시작하는 겁니다. Мы молились, ожидали и начали кемп. 자, 그래서 지난주에 말씀드렸어요. 두 번째 강의 때 성령 인도받는 한 팀이 중요하다. И как в прошлый раз я вам говорил, что важна одна команда, которая получает руководство Духом Святым. 그럼 이제 캠프를 기획해야 돼요. А для этого нужно создать, утвердить план кемпа. 예, 안디옥 교회 5명이 모여서 이걸 시작한 거예요. Антиохийская церковь, 5 человек собралось и занимались этим. 자, 그럼 언제부터 언제까지 캠프를 할까? Допустим, с какого по какое число проводить кемп. 예, 그리고 어, 실제로 모든 캠프를 마치고 축제를 열어야 될 D-Day도 정하는 겁니다. И также, вот, допустим, когда закончится кемп, нужно всем собраться, провести как бы такой фестиваль, праздник. 누구와 이걸 할 것인가? И также ради кого мы будем проводить кемп? 내부의 여러분 팀과 현장의 외부의 팀이 준비돼야 돼요. Нужно подготовить команду внутреннюю в церкви и команду на месте действия. 어디에서 할 것인가? Также, где это будет проходить кемп? 예, 지역 분석을 했을 때 하나님의 가장 원하는 지역이 있어요. Когда вы будете проводить анализ мест действий, тогда Бог вам покажет то место, где необходимо сейчас проводить кемп. 예, 아주 갈급한 사람들이 기다리고 있는 겁니다. На этом месте ждут жаждущие люди. 예, 그리고 확실한 제자가 있는 곳이 있어요. И также на этом месте есть ученик. 그리고 막 너무 그 방치돼 가지고 막 병들어 있는 그런 재앙지대가 있어요. И также на этом месте действия есть зона бедствий, где живут больные люди. 예, 이런 현장을 우리가 선정해서 들어가는 겁니다. И вот на это место действия мы уже выходим. 그러면 거기에다가 우리는 무엇을 세울 것인가? И что же нам тогда там делать? 다음 캠프를 위해서 이번에 꼭 우리가 여기에 세워야 될 건 뭔가? Что мы должны подготовить для следующего кемпа? 예, 그 목적을 찾는 겁니다. Вот такую цель нужно для себя 그럼, поставить. 그러면요, 분명히 이번 캠프에 하나님 예비하신 응답이 거기에 기다리고 있어요. Непременно есть ответы, которые Бог подготовил, которые мы получим в процессе кемпа. 예, 그것을 시스템으로 구축하는 것. Это система. 그 사도행전 13장에 바울이 구브로에서는 총독이라는 그 한 사람을 세웠죠. Вот, допустим, в 13 главе книги Деяния на острове Кипр Павел утвердил системой проконсула. 예, 그 어떤 지역에 가면요, 단 한 명이라도 확실한 제자가 있단 말이죠. В каждом районе есть один ученик. 예, 그 제자 한 사람을 제대로 세우는 것도 중요한 캠프입니다. И утверждение одного этого ученика– это тоже важный кемп. 예, 여러분이 기도하고 있는 여러 지역에 그런 제자 한 명씩을 찾는 캠프를 하는 것도 너무 중요하죠. Очень важно, чтобы вы в
том районе, за который вы молитесь, несколько районов вы молитесь, чтобы в каждом районе вы проводили кемп утверждения ученика, 여러분 같은 제자가 러시아 전역에 세워져야 됩니다. чтобы такие же ученики, как вы, были утверждены в каждом районе России. 자, 여기까지가 우리 지난 2주간 했던 훈련의 복습입니다. А вот об этом мы всем говорили 2 недели подряд. 자, 오늘은 이제 세 번째로, 전환점을 보는 캠프. И сегодня поговорим о кемпе, который видит поворотный момент. 우리가 캠프를 하다 보면 하나님이 계속 막으시는 그런 현상이 있습니다. Когда мы проводим кемп, есть такие места, на которых Бог всегда закрывает двери. 자, 이때 우리가 어떻게 해야 됩니까? Что тогда делать? 문이 막힐 때는 하나님이 준비해 놓으신 새로운 문을 보는 시간. Мы должны тогда увидеть то новое, что подготовил Бог. 예. 그래서 여기 바울의 2차 선교 여행을 봅시다. Давайте посмотрим на второе миссионерское путешествие Павла. 자, AD 49년부터 52년경에 바울은 새로운 팀을 꾸려서 2차 선교 여행을 떠납니다. В 39 году, значит, нашей эры Павел сформировал новую команду и начал второе путешествие. 예. 지금 우리처럼 바울 사도가 캠프를 했던 거예요. Как вот мы с вами начинаем сейчас кемп, так же и Павел начал. 저는 오늘 말씀을 준비하면서 가슴이 참 뭉클했어요. Я, когда подготавливала вчера слово для вас, мое сердце переполняли эмоции. 약 2000년 전에 바울 팀이 캠프했던 그것을 지금 우리도 계속 해나가고 있고. Я понял, что 2000 лет назад Павел начал впервые в истории проводить кемп, и через 2000 лет мы до сих пор проводим кемп. 우리가 지금 이 사도행전에 일어난 성령의 역사를 계속 이어가고 있구나. Я понял, что, оказывается, действие Духа Святого, которое было в книге Деяний, продолжается и по сей день. 그게 너무 감사하고 가슴이 뭉클하게 너무나 기뻤습니다. И, конечно, меня переполнила радость и благодарность за это. 예. 지금은 바울보다 더 많은 넓은 지역에서 우리가 하고 있죠. Но мы сейчас имеем возможность идти в мест действия намного больше, чем когда-то ходил Павел. 그래서 저와 여러분은 지금 사도행전의 역사를 계속 이어가는 사람들입니다. Поэтому мы с вами те люди, которые продолжают то действие, которое происходило в книге Деяний. 이 얼마나 놀랍고 감사한 일입니까? Ведь настолько это удивительное событие, за которое мы должны благодарить. 예. 그래서 여기 본문에 보면은 바울이 이제 새로운 팀을 구성해요. Мы можем видеть в сегодняшнем месте Писания, что Павел формирует новую команду. 저도 대학 선교 캠프를 20년 넘게 해왔는데 10년 동안 같이 했던 팀이 있었고요. 또 다른 10년을 같이 해온 팀이 있어요. Вот я тоже уже провожу кемп среди университетов более 20 лет, и у нас была одна команда, с которой я проводил 10 лет кемп, и была команда, с которой я другие 10 лет проводил кемп. 그리고 새로운 на라, 새로운 지역에 갈 때마다 새로운 팀 구성이 또 이루어져요. И также, когда я отправлялся в какие-то страны за рубеж, тогда тоже формировалась новая команда. 예. 그래서 이 바울이 팀 구성을 얼마나 정확히 성령의 인도를 받았는가 알 수 있어요. И вот мы можем видеть, да, в Писании, насколько Павел конкретно мог получать руководство в формировании команды. 자, 이 바울과 1차에 같이 팀이 됐던 바나바는 자기 조카 마가를 데리고 고향 땅인 구브로로 다시 캠프를 하러 갔어요. Варнава, с которым проводил Павел кемп в первом путешествии, вместе со своим племянником Марка отправился на остров Кипр. 그리고 바울은 신라와 함께 새로운 캠프팀을 꾸려서 캠프를 나갔어요. А Павел образовал команду вместе с Силой и уже с ним отправился во второе путешествие. 바울이 간 지역은 바로 소아시아와 갈라디아 땅이었어요. Павел решил идти в
Малую Азию. 지금의 튀르키예 지역이죠. Это Турция. 예. 자, 그래서 1차 선교여행 때 바울과 바나바 같이 했던 캠프 현장을 2차 때는 각각 서로 나눠서 두 지역으로 따로 간 겁니다. То есть получается, что те люди, которые были в одной команде, разделились, и каждый пошел в какое-то свое место действия, на свое место действия. 자, 1차 때 선교했던 현장들을 다시 가보자는 거죠. Во второе путешествие пошли еще раз на это место действия. 자, 근데 여기서 우리가 아주 특이한 것을 발견하게 됩니다. Что мы должны здесь увидеть? 자, 한번 우리 본문을 통해서 살펴봅시다. Рассмотрим это через... 사도행전 15장 40절에 보면 바울이 신라와 새로운 팀 구성을 합니다. Мы можем видеть, что Павел образует в 15 главе, что Павел образует команду с силой. 그리고 사도행전 16장 1절부터 3절에 보면 바울이 돌에 맞아서 성 밖으로 내쳐졌던 지역인 루스드라에서 새로운 만남을 갖게 됩니다. И также с 1 по 3 стих 16 главы можем видеть, что Павел встречается с новым человеком в Листре, где когда-то Павла побили камнями. 디모데라는 청년이었어요. Этого человека зовут Тимофей. 네, 디모데는 그 지역에서 아주 제자들에게 칭찬받는 제자였어요. И этот Тимофей был человеком, который получал похвалу от апостолов. 그리고 이 디모데는 헬라인 그 아버지와 유대인 어머니 사이에 태어났기 때문에 TCK라고 할 수 있어요. Тимофей был из смешанного брака, мама у него была иудеянка, а папа елен, и поэтому он был TCK. 그러면 여러분 생각해 보세요. 바로 헬라, 그리스어, 이 그리스 문화권을 선교하게 준비된 사람인 거지. То есть получается, что он был подготовленным человеком, через которого можно проводить кемп среди еленов, 그렇죠. 아버지가 그리스 사람이니까. 네. потому что отец его елен. 그래서 이 디모데를 데리고 팀 구성을 해서 바울이 이제 새로운 원래 갔던 1차 때 갔던 곳을 다시 간 겁니다. И, получается, бросал новую команду, и Павел хотел снова отправиться на место первого своего миссионерства, такого путешествия. 그런데 이 사도행전 여기 16장 6절에 보니까 성령이 아시아에서 말씀을 전하지 못하게 하세요. Но в 6 стихе сказано, что Дух Святой не допустил их. 예. 그리고 그래서 바울이 이제 아시아를 떠나서 부르기아와 갈라디아로 또 갔어요. И поэтому, так как Дух не допустил их, поэтому они пошли в Вифинию и в Троаду. 그리고 7절에 보니까 무시아 앞에 이르러서 비두니아로 가려고 했어요. В 7 стихе сказано, что до миссии они хотели пойти в Вифинию. 그 여기가 이제 소아시아 땅이잖아요. Это все Малая Азия. 소아시아 내륙으로 들어가려고 하는데 예수의 영이 허락지 않으세요. Хотели они пойти туда, но Дух не допустил их. 그래서 바울이 이상하다 생각하면서 무시아를 지나서 드로아로 내려왔어요. Павел подумал: странно, и поэтому они пошли из миссии в Троаду. 자, 여기가 이제 바닷가거든요. Этот город находится возле моря. 근데 그때 바울이 밤에 기도를 하는데 하나님이 환상을 보여줬어요. Павел ночью молился, и Бог показал ему видение. 마게도냐 사람 하나가 막 손을 흔들면서 와서 건너와서 우리를 도와달라는 거. В видении ему предстал муж македонянин, который просил его прийти в Македонию. 그 마게도냐는 바로 그리스 땅입니다. А Македония — это как раз и есть Греция. 그래서 바울이 이게 도대체 무슨 일이냐 고민하죠. Павел начал думать, размышлять, что это видение означает. 그때 10절에 보니까 바울이 그 환상을 보았을 때 우리가 곧 마게도냐로 떠나기를 힘쓰니 이것 이유는 하나님이 저 사람들에게 복음을 전하라고 우리를 부르신 줄로 인정합니다.
Здесь сказано в 10 стихе, что Павел положил идти в Македонию, значит, что он признал, что Бог желает, чтобы они проповедовали именно в Македонии. 예, 그래서 이제 마게도냐로 건너가서 첫 번째 도시 빌립보에 도착합니다. Пошли они в Македонию, и первый город там был Филиппы. 자, 이게 유럽 복음화의 시작이었어요. Это начало евангелизации Европы. 예, 하나님이 유럽을 복음하기 위해서 아시아를 떠나게 하신 거예요. Для того, чтобы евангелизировать Европу, Бог сделал так, чтобы они не пошли в Асию. 새로운 곳에 가라는 겁니다. То есть Бог их отправил в новое место. 자, 그리고 여러분, 여기 10절에 보면 우리가 그런 표현이 나옵니다. 우리가. В 10 стихе сказано «призвал нас». 그럼 여러분 이 사도행전을 쓴 사람이 누가잖아요. 의사 누가? А кого нас? Кто написал «Деяния» книгу? Лука написал? 그럼 여기서 알 수 있는 것은 의사 누가가 여기서부터 바울의 팀이 되었다는 걸 알 수가 있죠. Здесь мы можем понять, что с этого момента Лука стал тоже одним из членов команды Павла. 그래서 직접 바울과 함께 팀 구성이 돼서 캠프에 참가합니다. Значит, он уже участвовал в кемпе как член команды Павла. 자, 이렇게 바울의 2차 선교 캠프팀이 완벽하게 구성됐어요. Вот таким образом завершилось формирование команды кемпа. 바울의 선교 현장에 하나님의 일어날 역사를 기록할 사람을 동행하게 하신 겁니다. То есть нужен был человек, который будет записывать и оставить записи о том действии, которое Бог совершает в процессе кемпа. 누가가 동행하면서 이걸 기록했기 때문에 저와 여러분이 사도행전을 지금 전도의 교과서로 볼 수 있는 거예요. Так как Лука ходил вместе с Павлом и записывал все, что происходило на кемпе, мы с вами сегодня можем все это прочитать и узнать об этом. 하나님이 그렇게 하도록 만드신 거죠. Бог сделал так, чтобы так получилось, чтобы остались записи. 왜냐하면 바울의 그 선교 캠프에 성령님이 역사하신 것을 증거로 남겨서 후대들이 할 수 있도록 하기 위해서. Для чего Бог допустил? Чтобы остались записи, свидетельства, те, которые происходили в процессе кемпа, который вел Павел, для того, чтобы значит, потомки могли прочитать и также проводить кемп. 여러분, 우리가 캠프를 할 때에 이렇게 성령의 인도를 받기 위해서 팀 구성이 너무너무 중요한 거. Для того, чтобы проводить кемп, не очень важно сформировать команду под руководством Духа Святого. 자, 그리고 문이 막혔을 때 우리는 반드시 전환점을 보는 눈을 떠야 돼요. А когда перед нами закрываются двери, нам необходимо обязательно увидеть поворотный момент. 저는 작년에 그 아프리카의 대학 선교 캠프를 다녀왔어요. В прошлом году я ездил в Африку и проводил там кемп в университетах. 그런데 그 지역의 선교사님이 이 전도 운동을 그만하시겠다고 우리 올해 또 가기로 했는데 그만하시겠다 해서 올해 우리가 못 가게 된 거죠. Но миссионер, который находится там в Африке, сказал нам, ну все, хватит уже проводить такое движение проповедования и запретил нам приезжать. 사실 작년에 그 지역에 하나님이 문을 많이 여셨어요. Но в прошлом году Бог открывал очень много дверей нам в процессе кемпа. 그리고 막 선교사님이 너무 기쁘셔서 이제 아프리카 전역을 향해서 선교 기획을 같이 했어요. И миссионер очень обрадовался, и он имел планы на всю Африку. 그러나 특별한 사건이 일어나서 선교사님께서 이제 이 전도 운동을 같이 못하게 됐단 말이에요. Но произошли какие-то такие события, из-за которых теперь уже миссионер сказал, что не может вести вместе с нами движение проповедования. 그래서 우리는 이제 가기로 했던 계획이 다 지금 막혀버린 거예요. То есть все те планы, которые мы имели на Африку, наши, ну, как бы рухнули, да? 그래서 제가 우리 캠프팀하고 모여서 같이 하나님의 계획을 찾는 기도를 했어요. И когда вот это произошло, я собрала всю команду кемпа, и мы начали молиться и спрашивать у Бога о его плане. 그래서 하나님이 이 아프리카 말고 어느 나라를 준비하셨는지, 어느 지역을 준비하시는지 우리 서로 찾자, 같이 기도하자. Я сказала, давайте молиться и спрашивать у Бога, что если Он закрыл для нас двери в Африку, тогда какую же страну Он для нас подготовил? 그런데 그때
올해는 해외를 나갈 것이 아니라 국내에 10만 명이나 넘는 다민족들이 모여 사는 도시로 가자. 이렇게 된 겁니다. И тогда мы поняли, что, не нужно нам ехать куда-то за границу, а мы поедем в тот город, где живет, очень много иностранцев. 그래서 한국에 이 10만 명의 외국인들이 모여 있는 안산이라는 도시로 우리가 캠프를 들어갔어요. Это город Ансан, где живет 100 тысяч иностранцев, и мы поехали туда. 예. 거기 가서 우리는 118개 나라 사람들이 와 있는 걸 발견했어요. В этом городе живут иностранцы из 80 стран, 그리고 러시아인들도 많았어요. и россиян там тоже очень много. 예. 그래서 하나님이 준비해 놓은 새로운 문을 우리가 보고 들어갔는데 너무나 많은 응답을 받았어요. Мы увидели те двери, которые Бог подготовил для нас, и мы получили очень много ответов. 자, 그러니까 여러분, 하나님 문을 막으실 때는 새로운 문을 준비해 놨다는 거예요. То есть вы должны понимать, что если Бог закрывает какие-то двери, значит, Он подготовил новые двери. 조금 더 우리가 불신하거나 낙심할 필요가 없어요. Поэтому не стоит нам проявлять какое-то неверие или отчаиваться. 우리는 성령 인도를 받아가는 사람들입니다. Мы те люди, которые должны получать руководство Духа Святого. 자, 그래서 바울은 소아시아를 다시 들어가서 캠프를 하고 하자 했지만 성령님이 막으셔서 마게도냐로 가게 하신 거예요. Павел хотел идти в Малую Азию, но Дух Святой не допустил его, и Павел пошел в Македонию. 그래서 유럽 복음화의 문을 열게 하신 거예요. И поэтому там Бог открыл двери для евангелизации Европы. 그러므로 문이 막히는 것은 응답입니다. Поэтому закрытие дверей – это тоже ответ. 그래야 새로운 문을 향해서 갈 수 있는 거예요. Потому что Павел смог пойти в новые двери. 그래서 새로운 문을 여는 새 응답을 받는 시간표인 겁니다. Когда закрываются двери, это расписание, когда мы с вами можем получить новый ответ и открыть новые двери. 자, 그래서 여러분 바울이 이 마게도냐로 갔는데 첫 번째 도시가 어디였어요? Пошел Павел на кемп в другое место, и первый город был какой? 빌립보라는 지역이었어요. Филиппы. 거기에 가서 제일 먼저 바울이 한 것이 여기 모여서 기도하는 사람들이 있을 텐데 어딜까 찾자 그랬어요. И что Павел в первую очередь делал? Он думал, так, где же тут собираются люди для молитвы? Нужно найти их. 항상 바울은 한 지역에 캠프를 들어가면 예수님이 했던 전략인 회당을 먼저 들어가고 Каждый раз, когда Павел отправлялся на кемп, он использовал стратегию Иисуса. В первую очередь он шел в синагогу. 그런데 이 빌립보 지역은 회당이 없는 거예요. А в Филиппах не было синагоги. 유대인들이 모여서 예배하는 곳이 없는 거예요. Не было места, где бы собирались иудеи. 왜냐? 이 지역에는 유대인들이 별로 없어요. Почему? Потому что в этом районе особо и не было иудеев. 예, 소수예요. 소수만이니까. Было только лишь немного. 그래서 바울이 물가로 갔습니다. И поэтому Павел пошел к воде. 왜냐하면 갈급한 하나님을 믿는 사람들이 물가에 모여서 기도하거든. К реке. Почему? Потому что жаждущие люди собирались у реки и молились. 그게 바벨론의 포로로 끌려갔을 시대부터 계속 그런 전통이 이어졌어요. Это такая была традиция еще со времен Вавилонского плена. 그래 물가에 가보니까 여인들이 모여 있는 겁니다. Пошел он к реке и увидел, что там собрались женщины. 바울이 앉아서 그들과 대화를 시작했어요. И он разговаривал с ними 그리고 복음을 전했어요. и передал им благую весть. 그 중에서 하나님을 공경하는 이방인 여자 루디아가 잘 듣게 되는 거예요. И вот среди них была женщина по имени Лидия, чтущая Бога. Она очень хорошо слушала слово. 이 사람은 하나님을 믿지만 그리스도와 복음은 전혀 모르는 사람. Она верила в Бога, но не знала благой вести Христа. 그 바울이 복음 전하니까 주님이 이 사람의 마음을 여셔서 바울이 전하는 복음을 알아듣게 하시고
И когда она слушала, Господь отверз сердце ее внимать тому, что говорил Павел, она приняла благую весть. 우리 어떤 사람이 하나님 예배한지 현장 가면 잘 모릅니다. Мы не знаем, какого человека Бог подготовит на месте действия. 그래서 그들과 대화를 시작하고 포럼을 먼저 하는 거죠. И поэтому сначала мы просто разговариваем с человеком, проводим с ним форум. 그러면 그 가운데 예비된 사람은 여러분이 복음 전할 수 있는 준비가 됩니다. И тогда подготовленные люди, которые Бог подготовил, могут принимать благую весть. 그 복음을 알아들어요. Они понимают благую весть 그리고 영접을 해요. и принимают. 그리고 지속하고자 합니다. И в постоянстве слушают благую весть. 루디아가 이런 사람이었어요. Вот таким человеком была Лидия. 그래서 이 바울 팀을 자기 집에 초청했어요. Она пригласила команду Павла в свой дом. 우리 집에 머물면서 계속 이 말씀 전해주시고 지역 복음하시라는 거. Она сказала ему: оставайтесь у меня дома, проповедуйте благую весть и совершайте евангелизацию района. 그래서 이제 루디아의 집을 거점으로 해서 바울은 빌립보 지역 캠프를 시작합니다. И вот теперь уже Павел начал кемп в Филиппах, основываясь на семье Лидии. 자, 이제 그 지역에 하나님 예배하는 제자를 찾았잖아요. Он нашел того человека, который подготовил Бог. 그 제자와 함께 또 바울이 기도하는 곳에 갑니다. И потом уже вместе с этим учеником подготовленным Павел снова идет на другое место. 그런데 가는데 사건이 일어나요. Пошел, но произошло событие. 귀신 들린 점쟁이가 계속 방해하는 거예요. Ему постоянно препятствовала, мешала одержимая служанка. 그 지역에 사단이 종으로 삼고 있는 여자였던 거죠. Это женщина, которая служила сатане. 바울이 여러 날을 참았습니다. И Павел сказал: 그러다가 예수 그리스도로 명하노니 이 더러운 귀신아 그에게서 나가라 선포했어요. он сказал: именем Иисуса Христа повелеваю, выйди из нее. 그때 이 여인에게 붙었던 귀신이 쫓겨나요. И тогда дух нечистый вышел из этой женщины. 그러니까 이제 이 여인은 점을 칠 수가 없어요. И больше эта женщина не могла гадать, 귀신이 도와줬는데 귀신이 나가버리니까 점을 못 치는 거야. потому что бесы помогала ей гадать, а он вышел, теперь она не может гадать. 그러니까 이 여인을 사용해서 돈을 벌고 있던 그 주인이 화가 난 겁니다. И вот этот хозяин этой служанки, для которого она гадала, приносила доход, разгневался. 이 종을 통해 돈을 벌었는데 이제 돈을 못 벌잖아요. Ведь он зарабатывал деньги через эту гадалку, а теперь уже не может зарабатывать деньги. 그래서 바울 팀을 누명을 뒤집어 씌워서 감옥에 집어넣어요. Поэтому он оболгал команду Павла, и команду Павла заточили в темницу. 아니 우리가 전도하는데 왜 이런 사건이 터집니까? Ой, мы ведь проповедуем, почему такое с нами происходит? 너무나 억울한 거 아닙니까? Почему нас оболгали? 내가 전도했는데 왜 감옥 갇히냐 이 말이에요. Я проповедую, почему я сейчас оказался в темнице? 근데 그게 문이 막힌 것 같지만 하나님이 예비한 현장으로 그들을 보낸 거죠. Несмотря на такое плохое событие, казалось бы, Бог отправил их на подготовленное место действия. 그래서 바울과 실라는 성령인도 받고자 감옥 안에서 찬송하고 기도합니다. Для того, чтобы получить переполнение Духом Святым, Павел и Сила начали прославлять и молиться в темнице. 감옥 안에는 모든 죄수들이 그 소리를 다 들었겠지. И все заключенные в этой темнице услышали прославление и молитвы, 간수도 들었습니다. слышали молитву. 근데 갑자기 사건이 일어났어. И произошло событие. 모인 곳이 진동하기 시작합니다. Начало землетрясение. 지진이 일어납니다. Землетрясение началось. 그러면서 감옥이 흔들리고 문이 다 열리고 손을 묶고 있던 착고가 다 풀려버렸어요. Из-за землетрясения разрушили все двери в темницах, и все оковы спали с заключенных. 그때 이 간수장이 놀래가지고 야 이제 저 죄수들 다 나가게 되면 나는 이제 이 감옥을 못 지켜서 이제 사형감이다 이렇게 생각한 거예요. И тогда темничный страж, увидев все это, сказал: ой, беда мне, горе, я не смог
значит, сохранить всех этих заключенных, и я лучше закончу жизнь самоубийством. 그래서 이 간수가 자결하려고 하죠. И он хотел покончить жизнь самоубийством. 그때 바울이 외칩니다. И тогда Павел возгласил громким голосом: 네 몸을 상하지 마라. «Не делай себе никакого зла, 우리가 다 여기 있다. ибо все мы здесь». 그래서 간수가 다시 정신을 차리고 이 바울을 데리고 자기 집에 데리고 가. И поэтому стражник пришел в себя и Павла привел в свой дом. 그래 맞은 자를 다 씻겨주고 앉아서 바울에게 복음 듣게 돼요. Собрал всех своих родственников для того, чтобы те послушали благую весть Павла. 이 간수의 온 가족이 다 복음 들었어요. Вся семья этого стражника услышала благую весть. 그와 온 집안이 다 하나님을 믿고 기뻐했어요. Вся семья поверила в Бога и радовалась. 그래가지고 여러분 날이 새고 이제 그 위에 상관들이 부하들을 보내더니 이 사람들 놓아줘라 해서 풀어줍니다. И получается, человек отпустил Павла и Силу. 여러분 이 사건 때문에 바울은 굉장히 중요한 사람들을 만나게 돼요. Вот благодаря такому, казалось бы, плохому событию Павел встретился с очень важным человеком. 간수의 그 온 집안 사람이 다 예수 믿게 됐어요. Вся семья стражника темничного поверила в Бога. 그리고 사도행전 16장 40절을 보세요. Давайте посмотрим Деяния 16 глава, 30 стих. 이제 이들은 루디아의 집으로 갑니다. Шел в дом Лидии. 그 지역의 지교회가 된 루디아 집이죠. Дом Лидии стал церковью 거기서 района. 모든 제자를 모아놓고 그들을 확립하고 떠납니다. 40 стих, вернее. Пришли в дом Лидии, и там, увидев братьев, получали их и отправились. 이렇게 하나님이 예비하신 새로운 지역에서 새로운 제자들을 만나게 하신 거죠. Вот таким образом, на новом месте действия Бог дал встречу с новыми учениками. 그리고 사도행전 17장에 가보면 데살로니가라는 지역에서 야손이라는 제자를 만나요. А в 17 главе говорится о том, что Павел встретился в Фессалониках с Иасоном. 사도행전 18장에서는 고린도에서 시대적인 만남, 브리스가와 아굴라를 만납니다. А в 18 главе говорится о том, что в Коринфах Павел встретился с Акилой и Прискилой. 여러분의 캠프에도 이러한 모든 사건, 또 문제, 이것이 싹 다 하나님의 전환점을 보는 캠프가 돼야 돼요. И вот каждый раз, когда на вашем кемпе происходят какие-то события, либо возникают проблемы, вы должны видеть, что это точки разворота, поворотные моменты. 결론. 문이 막힐 Заключение. 때는 낙심의 시간표가 아니라 새로운 응답의 시간표다. Заключение. Когда перед вами закрыты двери, не отчаивайтесь, потому что это расписание пришло, когда Бог перед вами откроет новые двери. 그래서 캠프는 절대 실패가 없습니다. В кемпе ни в коем случае нет поражения, 계속적인 성령 인도를 받을 뿐입니다. потому что постоянно мы получаем руководство Духом Святым. 여러분한테 가끔 아무 응답이 없는 것 같아도 여러분에게 굉장한 하나님이 주시는 메시지와 변화가 있습니다. И даже если, казалось бы, нет никаких ответов, но все равно в процессе кемпа есть то послание, которое Бог дает лично для вас. 어떤 사람에게는요, 그 자신에게 캠프가 새로 시작되는 변화의 시간표가 오기도 합니다. И происходит изменение лично в вас. Вот, допустим, для кого-то кемп становится началом изменений личных, внутренних. 어떤 사람에게는요, 받은 응답을 넘어서 더 큰 응답을 하나님이 열어가시기도 합니다. Для кого-то, какого-то другого человека в процессе кемпа Бог позволяет ему превзойти те ответы, которые он уже получал до сегодняшнего дня, и пойти к каким-то новым ответам. 이렇게 완벽하게 성령님께서는 여러분 캠프를 진행해 가실 것입니다. Совершенным образом Дух Святой ведет вас в процессе кемпа. 그러므로 우리 러시아의 우리 전도자들이여 낙심하지 말고 일심여심 지속으로 성령 인도를 받아 가시기를 예수님의 이름으로 축원합니다. Поэтому я именем Господа Иисуса Христа благословляю вас, чтобы вы ни в коем случае не отчаивались, но получали руководство Духа Святого. 기도하겠습니다.
Помолимся. 항상 우리를 인도해 가시는 하나님께 감사드립니다. Благодарим Бога, который всегда ведет нас. 캠프 속에 있는 모든 우리 전도 제자들에게 성령 충만을 부어 주시옵소서. Ты излей Духа Святого на каждого благовестника, который сейчас находится в процессе кемпа. 말씀 따라 인도받게 하소서. Помоги нам получать руководство по Слову Твоему. 사건 문제를 성령 인도로 보게 하옵소서. И помоги нам увидеть также все события в руководстве Духа Святого. 문이 막혀도 새로운 문을 여는 전환점의 시간표를 보게 하소서. И если будут закрыты двери, помоги нам увидеть, что это пришло новое расписание для новых дверей. 완벽한 성령의 인도를 받는 모든 캠프 팀들이 되게 하옵소서. Помоги нам стать такой командой, которая получает совершенное руководство Духа Святого. 주 예수 그리스도를 명하노니 러시아를 묶고 있는 모든 흑암의 세력은 결박을 받고 떠나갈지. Именем Иисуса Христа повелевая, пусть уйдут прочь все силы тьмы, которые сейчас действуют в России. 그리스도의 빛이 러시아 전체에 비춰지게 하옵소서. И пусть сейчас воссияет свет Христа над всей Россией. 그래 주변 많은 나라들에게 그리스도의 빛을 비추는 나라로 변화되게 하옵소서. И измени Россию в такую страну, которая будет освещать светом Христа, все страны, которые находятся рядом с ней. 예수님의 이름으로 축복하며 기도하옵나이다. Благословляем ли во имя Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 아멘. 아멘. 감사합니다. 네. 네.